3 умножить на 1 будет 3. 3 умножить на 2 будет 6. 3 умножить на 3 будет 9. 3 умножить на 4 будет 12. 3 умножить на 5 будет 15. 3 умножить на 6 будет 18. 3 умножить на 7 будет 21. 3 умножить на 8 будет 24. 3 умножить на 9 будет 27. 3 умножить на 10 будет 30.